Недавно на просторах интернета нашел статью, посвященную Валерии Новодворской. А в нем ее последнее письмо ⁇ Россиян ⁇ То, как она в нем описала портрет Путина, просто поражает. Попадание, на мой взгляд, составляет 100%. Послушайте и напишите свое мнение в комментариях. Будет интересно увидеть вашу процентовку. Поехали! Параноический психопат с бредом величия и сверхценными идеями. Патологический лжец, садист. Живет в параллельном мире, оторван о действительности, совершенно не соприкасается с реальностью. Он ее не понимает. Его взгляд на мир – взгляд злобного микроба из пробирки. Его мышление соразмерно с масштабом личности. Мыслит он узко, шаблонно, установками и лозунгом. Махровый выкормыш сталинских времен – психология вертухая и рядового палача. Серый во всем, безликий, мелочный. Словарный запас у него скуп. Лексика пестрит пошлыми пословицами и уголовным милицейским жаргоном. Как и любой тиран, склонен к мистификациям, сакральным смыслом, символизму. Видно, что это просто натянутая личина, а под ней еще одна, а затем еще, и так до самого дна, где в булькащей, черной, зловонной и омерзительной жиже, обхватив ручонками трясущие коленки, сидит какой-то желчный, забитый карлик. Как политик он бездарен и ничтожен, потому что смотрит только в прошлое и боится любых перемен, как угрозы своей власти. И главное, он не знает, что такое перемены, он не понимает этого. Политически бесплоден, потому что одержим своей безграничной властью. Словно сталактит, одиноко висит в своей темной пещере и наслаждается сыростью, мраком и эхом более миллионов замученных им людей кто-то еще до сих пор пытается копаться в его душе, чтобы что-то там понять. А ее там нет, просто нет. Там внутри одно большое ничего. И когда абсолютная никчемность во плоти получает в свои руки неограниченную власть с красной кнопкой, то получается то, что мы увидим сегодня. Он хотел войти в учебники истории, стать частью великорусского эпоса, вершителем судеб, а войдет как банальный военный преступник, который слетел с катушек. Он хочет, чтобы его боялись, чтобы трепетали перед ним. Но все взирают на него с презрительной брезгливостью, ожидая его скорейшей смерти. Баду уже смотрит на часы. Все готово. Подписываемся на наш канал. Ставим лайки, жмем колокольчик, пишем комментарии. Все это будет продвигать видео на канале. Спасибо за просмотр. Работаем для вас. Слава Украине! Слава ВСУ! Героям слава!